На самом деле мы не должны расходиться. У нас мало относительно. Но на самом деле на нас, как на Врадиевку, смотрит сейчас вся страна. Потому что как в Радиевке люди не испугались этих поганых ментов, поганых мусоров, которые беспредельничали, не разошлись, закидали э -э, ЛДДВД, э -э, бутылками с сжигательной смесью. И мы не должны расходиться. Мы не должны ничего бояться. готовим действительно сюда прибытие министра внутренних дел. Но на самом деле, а завтра, можешь, послезавтра, ты? через месяц там, министр должен знать, а что, что на самом деле сейчас тут стоит 100 человек, а, а послезавтра, через 2 месяца, 100 тысяч ты? ты человек. И они будут требуют не его отставки, они будут требуют, а что ты что домой не суждать, под Москву. А кого-то там, потому что а за не заняты, понимать, что министр внутренних дел, когда при нем, когда его сотрудники убивают, Чего ты, ведущий, ведущий? Насылают всякую наркоторговлю, всякие преступления другие. Это не министр, это то бегу. урод моральный просто.